стихи Надежды Теффи «Черный карлик». Ваш черный карлик целовал вам ножки, он с вами был так ласков и так мил. Все ваши кольца, ваши серьги, брошки он собирал и в сундучке хранил. Но в страшный день печали и тревоги ваш карлик вдруг поднялся и подрос. Теперь ему вы целовали ноги, а он ушел. Ах, и сундучок унес.